права патриотов на территории Это очень важно. Я считаю, что то, что сегодня государство сделало, все, чтобы показать, что можно защищать права людей, от того, что они говорят, что они выражают, это очень важно. И я думаю, что все и депутаты, которые тут есть. Лидеры вышли бы на любой марш который бы защищал права любых групп населения независимо от того у них взгляды если это не нарушает права и свободы других людей смотрите все-таки на этом марше были и противники его проведения Конечно. и листов какие-то провокаторы были да. все-таки можно утверждать что как бы не все не целиком украинское общество не поддерживает то что сегодня все люди вышли на улицу а... смотрите а... это не только вопрос украины Посмотрите, что творится в Европе. Это нормально, что в обществе кому-то что-то не нравится. Это отлично. Более того, это хорошо. Это значит здоровое общество. А другое дело, чтобы это не переходило в агрессию по отношению друг к другу. Мне кажется, что государство и власть сейчас сделала все, чтобы этого не случилось. А то, что есть люди, которым не нравится, послушайте. Поедьте в Берлин, в Париж, в Амстердам и посмотрите, как там эти марши проходят. Тоже есть люди, которым это не нравится. Это нормально, ничего страшного нет.